Ирландская компания Dimplex – бренд номер 1 по производству современных электрокаминов. Изделия отличаются стильным дизайном, высоким качеством и безопасностью. Электрический камин станет уютным дополнением в интерьере вашего дома или квартиры. Представляем камин от Dimplex Cassette 600 LNH ANT. Это современная модель парового очага из линейки Optimist. Особенность этой технологии в реалистичности пламени. На объемную имитацию огня можно смотреть под любым углом с разных сторон, так как модель изготовлена в виде открытого очага. Пламя в камине визуально практически не отличается от настоящего живого огня, но при этом не обжигает при прикосновении. Реалистичный муляж дров с эффектом мерцания и звуковая имитация потрескивания дров помогает создать иллюзию настоящего дровяного камина у вас дома. Можно регулировать интенсивность пламени и уровень громкости звуков под свои предпочтения. Очаг Cassette 600 LNH ANT работает на воде, поэтому он дополнительно увлажняет воздух в помещении. С помощью пульта дистанционного управления можно настроить работу камина на всю неделю. Очаг предназначен для монтажа в нишу или в подходящий по размеру портал. Для этой модели идеально подходит лаконичный портал Box Opex, сочетающий дерево и черное стекло. Купить очаг от Dimplex Cassette 600 LNH ANT и портал к нему можно в нашем интернет-магазине SDM Climate. Также на сайте вы можете ознакомиться с другими электрокаминами бренда.